Очень жаль, что с каждым годом вас все меньше и меньше. Но мы помним, каждый из нас. И эту память мы стараемся передать нашим воспитанникам. Потому что наши семьи это тоже затронуло. Мой дед лежит на Волковских высотах. И память о нем наша семья хранит очень на протяжении всех этих 80 лет. К сожалению, я его, конечно же, да, не застала. Но фотографии, которые буквально 3 штучки, они вот у нас на самом-самом видном месте дома. И, конечно, 27 числа мы в своей семье обязательно зажжем свечу памяти. Спасибо вам. Низкий вам поклон. Ну а наши воспитанники маленькие и большие стихотворения в память о том замечательном дне. Люди и года, вы герои. Подвиг, подвиг ваш запомнен на веках. Пусть не будет больше горя никогда, никогда, никогда. Люди Ленинграда, вы герои, подвиг ваш бесценен на века. Пусть не будет больше горя никогда, никогда, никогда. Память о блокаде Ленинграда с трепетом сердца храним. За мужество, силу, отвагу ленинградцам спасибо говорим. Этот день особенный, день памяти, торжественный, святой. День снятия блокады отмечает город наш родной. В этот день, прорвав кольцо блокады, наш город из последних сил дал бой врагам, отбросив их от Ленинграда, и в яростных сражениях победил. Молодцы! Ты знаешь, ты помнишь, товарищ, пусть память о том тяжела, как вьюга сквозь отсвет пожарищ, по улицам мертвым мила. Мы насмерть умели сражаться, мы горе испили до дна. Ведь мы же с тобой, ленинградцы, мы знаем, что значит война. Ведь мы же с тобой, ленинградцы, мы знаем, что значит война. Ты помнишь, руины дымятся, и чей-то оборванный крик. Но каждый здесь был ленинградцем, ребенок, солдат и старик. Бессмертно блокадное братство, что отдало долг свой сполна. Ведь мы же с тобой, ленинградцы, мы знаем, что значит война.